Вот Елена, мне 30 лет, и еще год назад я страдала от аллергии. Аллергия у меня была не только на цветение, у меня очень сильно чесались глаза, краснели, было дискомфортно. Также у меня была аллергия на орехи и еще некоторую еду. Я сделала очень много тестов и анализов здесь, в Испании, но, к сожалению, ничего мне не помогало. И вот под моим постом подружка написала комментарий и порекомендовала пройти программу очищения организма, которая длится 90 дней. Я решила попробовать, потому что терять уже было нечего. И вы знаете, после прохождения этой программы я навсегда забыла о том, что такое аллергия. Я могу кушать спокойно орехи, у меня нет аллергии на цветение. Я забыла про отек винки, про то, что нужно срочно бежать в больницу и колоть антигистамины, либо ты просто можешь задохнуться по пути. Поэтому я знаю, что аллергия – это не приговор, решение есть.